Рыбачу вместе. Ну что, дорогие друзья, всем привет, вы на канале Рыбачу вместе. И мы на очередных рыбалках, а именно находимся на Волге, в гостях у Максима. Приехали вчера ребята поздно вечером, я уж не стал снимать. Вот, быстренько повесили мотор на эту шикарную лодку и начали перевозить вещи. Как бы, да, снимать я не стал, потому что очень темно, да и смысл. Сейчас проснулись, утро, но по погоде хочу сказать, ребята, смотрите, просто дует сильный ветер. Вот, и при таком ветре вообще выплывать на большую воду очень-очень опасно. Так что пока сейчас будем проводить время на острове, потом, возможно, может где-нибудь здесь, вот около камышей, попробуем половить плотву на поплавочек. Ну, не знаю, как это все будет, но на большую воду не будем плавать, потому что мы хотели половить на кольцо, вот, но при таком ветре сейчас просто мы не сделаем постановку, большие волны, просто, ну, небезопасно. В данный момент сейчас утро, вот, просыпаемся, попили кофе, зубки почистили. Вот, сейчас будем, в принципе, планировать день, вот, что-нибудь придумаем. Надеюсь, пройдет у нас хорошо выходные. Так, ну что, давайте я вам покажу, наверное, остров. Так, вот мы теперь палатку установили здесь. Вот, решили мы ее здесь, тоже ставили ночью, кое-как быстренько поставили. В тот раз она стояла там, а теперь решили мы ее здесь, потому что палаток очень много, а тем более это большая палатка, мы решили здесь поставить. Так, идемте, пройдемте туда. Это наш бензин. Да, это поправить здоровье, для веселья. Конечно, это не рекомендую, как, ребята, все по желанию, но все-таки. Так, у нас горит костерчик, палатка Максима, вот, палатка ребятишек и палатка просто так. Не знаю для чего, но она пустая, никого нету. Ну, в принципе, стандартно все повесили в гамачок вчера вечером. Вот, ребята уже покатались. Кстати, ребята, что характерно, мы сюда не смогли заплыть, потому что в начале, я не знаю, вам смогу показать, сегодня ребята будут оттуда убирать, там упало дерево, его нам не видно. Вот, упало дерево, и оттуда заплыть просто невозможно. Мы всегда лодку ставили здесь, вот, Максим проплыл где-то оттуда, вот, но мы поставили это там. Сейчас вот Никитос у нас хочет порыбачить, поймать уклеечку, так что надеюсь, у него получится. Так что, ребята, утро начинается, надеюсь, будет оно прикольным, веселым. Найдем себе занятие обязательно, чем-нибудь займемся. По возможности обязательно выплывем завтра на кольцо, если будет такая возможность. Ну, будем смотреть по погоде, ребят. Так, заходим. Анастасия вот. Доброе утро. Анастасия уже выровнялась, а то была помята с утра чуть-чуть. Направь на себя камеру, да? Привет, Леночек. Здравствуйте, доброго. Леночек. Меня только может так назвать, Аратик мой. Все, понял, молчу. А у меня конфеты там были, нашли. Так что, ребята, вот завтракаем, так что все будет хорошо. Иди скажи, да не пускай садится и Он ест. взял. Давай. Клюет, не клюет. Вот, сейчас смотрим, поймал он. Уклеечка поклевывает. Ну, ветрище, конечно, это еще мы, ребята, в лесу находимся просто. Но на Волге там вы просто не представляете, какой ветер. Даже если здесь сильно дует, то там просто жесть. Итак, смотрим. Сейчас нам должен Никитка поймать большого сазана. Короче, мы, ребята, рыбы не увидим. Никит нам не хочет поймать. Ну, кстати, ребята, очень вода прозрачная. Тут, конечно, отражение очень сильное, но вода прозрачная прям. Хорошая, чистенькая вода. Кстати, Настя нам готовит. Настя, что ты будешь готовить сегодня? Шулюм. Все, Настя нас будет готовить шулюм. Собирает хворост по лесу. Так что, я надеюсь, будет очень вкусно. Обязательно тоже все заснимем, покажем, ребят. Вкусно будет?
А вы что делаете? Мой. Проходите. Вода, правда, вообще теплая, прям как парное Ну теплая, она сверху теплая, а внизу там будет достаточно. Теплая вода, Никит. Ныряй. Итак, ребята, у нас девчонки уже приготовили. Так, масло, мясо, лук, морковь, ну и картофель. Вот будет у нас шулюмчик. Сейчас вот Юля подкладывает дрова. Все, в принципе, Настя, все готово, да, практически? Да. Ты молодец. Давай, давай, доставай. Ушла? Нет, есть он, мелочевка. Молодец. Поймали рыбу, молодцы. Вот пошло у нас мясо. Сейчас будет обжариваться у нас мясо, друзья. Потом добавляться лучок, морковка и приправы. Так, ребята, сейчас мы попробуем поймать уклейку. Сейчас вот мы с Саньком стали. Вот так-то ее много. Так. О, а у меня сразу поклевки. Да, вон, смотри. Сразу. Первый заброс и рыбка. Красота. Так. Ну давай, первую рыбку давай отпускай. Смотри, как она. Первую рыбку отпускаем. Так что, ребята, здесь просто полно этой уклейки. Сейчас попробуем еще поймать. Старая удочка, конечно. Но рыбачить можно. Прям вот буквально, вот видите, ребята, в протоке небольшой. Ребятишкам можно посидеть, порыбачить. Вода прозрачная, все видно. Вообще прелесть. Так что сейчас, ребята, ждем поклевочку. Я думаю, сейчас будут поклевки у нас. Опа, пошла жара. Есть. Никит, дай нам какое-нибудь ведро под уклеить. Вот, ребята, клеечка поклевывает. Никит, Дай какое-нибудь ведерко. Мелкое, но поклевывает. Вот, красавчик. Есть, первая рыбка есть. А вы поймать не могли. Эх, малыши, карандаши. Смотри, сейчас клюет. Сейчас сазан будет. Вот она, кстати, это рыба стайная. Вот сейчас вот поклевок нет. Вот буквально вот сейчас перезабрасываешь в другое место. И сразу прям ее цапает момент. Прям нападение. Ну-ка, давайте, ребята, здесь попробуем. Она смещается влево-вправо. Поймал? Вон и Саш поймал. У Саш покрупнее даже. Да, хорошая. Оба. Блин, Санек, у тебя крупная прям. Красота. Так, давай, закармливай. Вот. Сейчас она пылить начнет, вон прикорм. Поплавок прям утащила.
Вставай. Кто там? Сазан? Эх, ничего нет. Перезакидывай. Итак, ребята, наш шлюмчик готов. Ой, наваристый. Красота, ребят. Держи. У нас готов, друзья, шулюмчик. Есть фрукты, овощи. Сейчас будем кушать. И есть тосол. Наш знаменитый тосол. Так, всем приятного аппетита. О, какой наваристый. Я уж потом заходил за мясом. Анастасия, огромное спасибо. Овощной отдел там. Давайте, Максим, давай, спасибо большое за отдых. Постоянно нас встречаешь. Давайте, ребят, за шулюмчик. Так, ребят, мы поели. Сейчас вот Юля моет посуду. Вот, и в принципе сейчас будем готовить прикорм и куда-нибудь выплывать. Данилка сидит, все пытается он поймать уклеечку, прикармливает. Ну, уже маленечко они потаскали. Конечно, немного, но есть. Сейчас мы тоже. Но ветер у нас, ребята, мы не можем на большую воду выплыть, потому что ветер очень-очень сильный. Вот даже если вот судить по листве, как все дует, просто очень там, именно на Волге, на самой ветрище очень сильное. Так что даже рисковать не будем, выплывать. Где-нибудь вблизи только будем рыбачить. Так, ребята, добавляем пшено. И добавляем перловки. Вот. Это наша выжила. Нет, это для рыбы. Вот ты что, не наелась, что ли? Еще? Ну, давай еще, наверное. Хватит. Так, ребята, сейчас будем использовать такой прикорм. В принципе, кашу мы наварили. Вот, она подостыла. И сейчас будем Happy Fish добавлять такой прикорм. Фидер черный. Обычно фидер черный. Чисто для вкуса. Сейчас добавим и размешаем. Так. Думаю, достаточно. О, еще горячее. Так что, друзья, вот еще. Пока, конечно, все теплое, горячее. Сейчас еще руками вон туда лезть не буду. Вот, например, у нас вот такая вот. Сейчас он Никита палкой маленько размешает, снизу все поднимет. Вот такая у нас каша получилась с добавлением прикорма. Попробуем на нее что-нибудь поймать. Пахнет вкусно. В принципе, тоже перловку будем использовать, насаживать на крючок. Она у нас разварилась нормально. Так что, ребята, все. Вот такой вот прикорм у нас готов. Попробуем поймать что-нибудь на удочку. Ура! Кирюха приплыл! Ну что, друзья, решили маленько выплыть, попробовать на поплавок. Давай, толкаем. Раз, два, три. Тут жижа. Да, раз, два, три. И еще раз. Раз, два, три. Так, ребятки, пробираемся. Итак, мы начинаем отплывать. Сейчас вот Никита нас выводит на воду.
И будем выплывать, ребята, на Волгу. Попробуем где-нибудь вот здесь вот постоим. Попробовать плотвичку, если будет поклевывать, уклейка. Давай, вот прям с носа толкай нас и на нос прыгай. Только толкни хорошенько прям. Все, молодец. Да, ставь их на место. Сейчас задним ходом. Потихоньку. Так, рассказывай, куда поплывем. Куда-нибудь. Так, ребята, мы встали. Сейчас попробуем здесь закинуться. Но у нас, я так понимаю, нас тащит. Нас хорошо тащит. Не выдерживает наш якорь такую большую лодку. Но мы сейчас попробуем буквально вот. Может, где-нибудь получится вот. Где-нибудь здесь. Ты думаешь, сюда? Вот это щука. Да, здесь трава. Так, ладно, давай-то туда нам переберемся. Так, ребята, меняем дислокацию, потому что течение сильное, вот, и нас груз вообще не держит. Сейчас мы в карман заплывем туда. Ну, там мелочь, конечно, будет поклевывать. Но в любом случае она там есть. Так что смысла вообще нет тут. Сейчас вот Никита достает якорь. И, в принципе, туда переберемся. Так, сейчас Никита будет нас закармливать. Мы подготовили горячий. Прям с пылу с жару подготовили прикорм. Наварили перловки, пшена и добавили обычные, как говорится, прикормки. Так, давай прям вот разбрасывай. Вот. Побольше прям разбрасывай. Я думаю, сейчас часа два мы здесь посидим, если будет клевать. Вот. И да, на свою сторону туда вот брось. Все, красавчик. В принципе, ребята, вот в этом заводе будем рыбачить. Ну, прикольно, вон и кувшинки у нас есть, беленькие, красивые. Но здесь хоть ветра нет. До этого мы были неделю две назад, мы здесь ловили мелочь, но она была. Ага, вон сейчас начинает у нас в воде всякие бульканье, пузырьки. Какая-то мелочь подходит. Может, возможно, крупный подойдет. Пока ждем. Смещаемся, ребята, еще, потому что у нас не клюет. Хоть даже закормили, не хочет вообще клевать. Сейчас вот Никита на веслах. Пробуем сейчас где-нибудь там, может, встанем, где он кувшинки. Вот этим веслом больше. Все прямо. Так, попробуем еще здесь, ребята. А, кстати, утка полетела. А вон вторая. У них тут гнездо. А вон третья. Что-то у нас, ребята, плотва не хочет вообще клевать. Так, давай учи. Так, сейчас Никита нам будет учить, как ловить на судака. Давай. За глаз.
А, вон как. И опускаешь до дна, Там 2 крючка всего лишь получается. да, до конца пола. Этот, До конца пола. и удар надо туда. Ребят, много лодок. Пытаемся поймать судака на мелкую рыбку. Вот, поставили парус. О, поймал. Сейчас и мы тоже поймаем. Ну, конечно, первый раз, ребята. Много чего не понимаю делать. Много лодок, просто посмотрите сколько. Просто огромное количество лодок. Никит, удар будет? Да. Просто, ребят, я вам хочу показать эту картину, которая сзади меня и впереди. Просто огромное количество лодок. Вот стоит, считает Максим. Вот еще просто огромное количество лодок. Вон там. И сзади меня также имеются лодки. И все пытаются поймать заветного судака. Просто, ребят. А вон, кстати, церковь. Так, закидываем. Вот, ребят, как тут ездят просто друг на дружке. О, справа. Нормально? Давай, Никитка. Самый рыболов. Вот видите, на каких хороших лодках сейчас, грубо говоря, друг на друге. Сейчас надо поднять и туда вот. Туда? Давай я смещусь. Нормально? Саша поймал. Так, я разворачиваюсь, и мы кидаем, да? Осторожно, держись. Да, ребята, волны вообще огромные, просто посмотрите. Но у нас пока поклевок нет. Я не знаю, как это вообще. Я первый раз на это дело. И непонятно. Ничего не было, ни тычка, ничего. И, ребят, приходится каждый раз возвращаться, потому что течение тащит. Приходится опять вставать на точку и потом возвращаться назад. Но волны большие, ребят. Давай меня что-то.
какой туман по Волге, просто шикарный. Время 4:30 утра, выплываем на кольцо. Так, ну что мы, ребята, заикарились. Вот у нас уже большое количество лодок стоит. Все пытаются поймать на кольцо леща, подлещика. И также вот с этой стороны у нас, ребят, также народ стоит. У нас солнышко встает. Время где-то около 5 утра. Вот. Так сейчас будем пытаться ловить рыбку. Так, мы приготовили кормушку. Вот. Туда поставили камни. Вот, установили также жмых туда. И плюс перловку вчера наварили. И сейчас мы это дело будем опускать в воду. Так, все. Есть. Вон, ребята, смотрите, какой трал идет. Огромный просто. Рядом с рыбаками. Огромная баржа. Рядом с нами прям буквально в метрах 100, наверное. Чуть больше. Плывет вот такая замечательная баржа. Насаживаем наших червячков. Прям так вот пучком насаживаем. Вот, я думаю, так вот нормально будет находиться на нашем дне. Сейчас еще другие. Но пока вроде бы, ребят, еще никто не ловит. Не знаю. При нас еще никто не доставал ничего. Так, ну и отправляем все это в нашу Волгу. Так, у нас 3 поводочка, 3 крючка получается. Так, отпускаем. Все. В принципе, ребята, вот так вот у нас все будет дело выглядеть. В принципе, остается, что нам ждать, и уже поклевка сразу. Так вот, не знаю, там есть или нет, но клевала. А я вам говорю, только ждать. Сразу поклевки пошли моментальные. По-моему, кто-то сидит. Да, сидит бешеная рыбка. Тихо, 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 тихо. Не вижу, не вижу, не вижу. Ох ты! Да, густерочка. Хорошая густерочка. Вот, попался у нас вот такая вот замечательная рыбка. Даже не успел сказать пару слов, уже сразу были поклевки. Так, что, в ведро? Так, ну что, с первым почином. Рыбка есть, поклевывает. Давай, Никит, закидывай. Так, ребятки, опять запускаем дальше. Поклевка была моментальная. Просто шикарная поклевка сразу. Мы, наверное, стоим на глубине где-то около 8 метров. Так что я, смотрите, сейчас, наверное, тоже буду говорить. И сразу будет поклевки. Я думаю, так это будет. Вот народ стоит, тоже в ожидании своей рыбы. Кто-то, может, и ловит. Кто-то, может, еще не поймал. Потому что еще народ тоже только подъезжают. Ну, будем надеяться, что-то у нас крупное подойдет. В принципе, сейчас вот Никита тоже вяжется и будет закидывать. Ага, и вот у меня поклевки.
кто-то вроде бы есть, а может и никого и нету. Сейчас проверим. Ну вот это, кстати, мелочевка, когда клюет, она... Да, вот она мелочь. Ручки-то снимешь. Аккуратненько. Вот, красавчик. Ложи в ведро. А у меня клевки. Да вроде бы есть, но мелочь слетает. Да, меленько, конечно, крупного леща нету. Мелочь поклевывает. Вон она, на самый последний. Опа, есть. Вот, ребята, какая мелкая лаврушка. О, красота. Да, сейчас спачкаешься. Так, что, ребятки, закидываем дальше. В принципе, тут черви нормально. Здесь тоже нормально. Все, ждем поклевок. Рыбка рядом плескается. Давай, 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 Никит, подсекай. О. Че, сидит-то? Давай, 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 давай. И в лодку сразу. Давай, поднимай, поднимай. Вон. Поднимай, поднимай. О, красавчик. Давай. О, у нас какая, ребят, попался Никитки. Лаврушечка. Красота. Снимай, закидывай дальше. Только смотри, пальцы осторожно. Хорошая. Тихо, тихо. Сейчас тебя все запутает. Все, снялась. Так, вот и у меня тоже поклевывает. И походу мелочь сидит. Сидит мелочевка. А может и покрупнее. Так. Сейчас посмотрим, кто у нас там. Блин, так тяжело идет. Может, и лещ нам попался. А, две. Вот это да. Прикинь, сразу две нам попалось. Лишь бы не упустить. Так, ребят, три. Три. Да. Сейчас. Сейчас кто-нибудь увидел по-любому. Раз, два, три. Три сразу, ребят. Вот какая гирлянда. Просто из мелочи. Так. О, один слетел. Я же говорю, они прям вот сидят буквально чуть-чуть. Вот, ребятки. Красота. Есть. Так, в принципе, сейчас червяков поменяем, ребята, и заново отправим в бой. Так. Есть? Никитос вытаскивает. Ну, тяжело, конечно, да. Чем уж хороший, че. А, у меня тоже, смотрите, просто. Вон, у Никитки тоже две. Ребята, у меня просто смотрите. Так. У меня тоже есть. Вот мы с Никиткой херачим. Сейчас целое ведро нафигачим. Мелочь, да приятно. Да, две штуки сразу. Две штуки, ребятки. Сейчас лишь бы не потерять, не потерять, не потерять. Опа. Вот такая мелочушка у нас, ребята, поклевывает
Ну и то хорошо, на сушку самое то. Есть, вот видите, покрупнее экземплярчики. Вот красота, крупный экземплярчик. У нас уже достаточно нормально. Буквально сидим полчаса, а уже килограммчик есть. Поболее может даже. Так, давай, Никитка, закидывай. Потом я вот забрасывать. Да, вот недалеко. Вот. Все, красавчик. Итак, мы вдвоем, ребята, опять тащим. Никитос и я. Что, есть? О, хороший. Так, а у меня, наверное, тоже какая-нибудь... Да, лаврушечка сидит. Небольшая, но сидит. Тихо, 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 тихо. Опа, есть. Вот она. Красота. Ну, конечно, мелкая. Ну, куда деваться. И мелкая тоже поклевывает. Так, поменяем червяков. Хорошие, знаменитые наши кузнецкие черви. О, какие красота, жирные. Сам бы ел. Но нет рыбы. Так, отправляем одну туда, чтобы не запутаться. Сейчас насадим еще. А рыбаки, вон, ребята, все ездят, катаются, все ищут, выплывают. Поймать свою заветную рыбку. Так, ну, в принципе, здесь тоже нормально. Все, отпускаем назад на дно. На дно Волги. Так, в принципе, все, ребята. Ждем. Так, закидывай потихоньку. Вот. А у меня поклевки. Кто-то там сидит. Кто-то сидит. Хочется леща, конечно. Но я боюсь, мы не взяли с собой подсак. И если нам клюнет лещ, мы его в лодку просто не заведем. Да, мелкая лаврушечка. Опа, есть. Мелкая лаврушка на червя. Так, ух ты, какая бойкая. Бойкая лаврушка. Тихо, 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 тихо. Сейчас я тебя подниму. Опа, есть. Да, знатная рыбка. Ребята, о, какая мощная рыба. И, ребят, смотрите, вода зеленеет. У нас сегодня 4 августа. Так что уже цветет Волга. Идет прям зелень. У нас, ребята, еще больше прибавилось лодок. Вы просто не представляете. Блин, у меня поклевки. Просто не представляете, сколько здесь стоят. Так, ну, давайте, наверное, вытащим. Лодок просто тьма, ребята. Просто подплывают и подплывают друг на дружке. Вы посмотрите, там сколько просто. Лодок, наверное, 20 я уже насчитал. Просто огромное количество. Так, а у нас клюет лаврушка. Вот, клюет знатно. В принципе, мы не жалуемся. На сушку самое то. Даже по 3 штуки мы достаем. Тихо, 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 тихо. Опа, есть. Вот такая у нас лаврушечка поклевывает. Сейчас мы ее освободим от крючка и кинем в ведро. Ой-ой, улетела. Мы уже половину ведра наловили. Уже прям прилично. Я думаю, если будет так клевать, мы набьем сейчас целое ведро. Давайте опять
Если так усердно рыбачить, прям за 2-3 часа можно ведерко наловить вообще легко. Но леща нет. Леща вообще не было, ни поклевок лещиных. Мощных поклевок не было от леща. Лаврушка прям быстро. Так. Две штуки. Так, не потерять. Опа, есть. Вот, ребят, 2 штуки. Во. Красота. И также вот еще у нас мелочевка. Есть. Все, в принципе, друзья, сейчас червей подправлю и заново забрасываем. Так что, ребята, сидим, я маленько сейчас... Остается у меня мало зарядки на камере. Уже поймали больше пол-ведра, ребят. Прикрыли пакетом, а то у нас рыба вся выпрыгивает. Так что поклевки у нас есть. Вот, время прошло часа 1,5, может поболее. Все сидят, ловят, кто смещается. Но, в принципе, как видите, лодок очень и очень много. Так что, ребята, ловим. Чуть позже обязательно включу камеру и покажу итоговый результат. Вот. Также вот и здесь он рыбачит, вон и плавают, ищут. И вот видите, какие поклевки мощные. Клюет знатно, очень знатно. Так что будем рыбачить, ребят. Смотрите, ребята, как буксировщик тащит. Вот, я не знаю, там что это за... Ну, как кран, наверное, что ли. И вот буксировщик его тащит. Просто огромный буксировщик. Ну и рядом с нами вот рыбаками. Надеюсь, мы им не помешаем. Вот, просто огромный буксировщик. Смотрите, какая мощь. Так, ну что, друзья, порыбачили. Вот, а время буквально 7:30. Наловили больше половины ведра. Вот, ну, в принципе, достаточно. Сейчас плывем завтракать. Чуть-чуть маленький, будем собираться домой. И вот, ребят, посмотрите, какая вода просто зеленая. Одна зелень. Вот, ребят, прям на сушку самое то. Вот, наловили мелочевки, так что нормально. Все, плывем на базу. Будем отдыхать, завтракать. Вот, еще раз Максима с днем рождения, счастья, здоровья. Пожелаем, у него сегодня день рождения, 4 августа. Так что принимай нас на своем острове, гостей, друзей, как говорится. Вот. Так что не болей. Все, ребят, всем пока. Если было интересно это видео, обязательно подписывайтесь. До следующих рыбалок.